Доброго дня. Распочинаємо после мальчишка прес-конференцию за участие наставника футбольного клуба Одеса Андрея Пархоменко. Пожалуйста, ласка, кілька слів про ну, Много говорить не буду. Скажу, что сегодня по нам прошлись катком. Соперник переиграл полностью с первой минуты. Реально, очень сильная команда. Не зря она ставит цели в высшую лигу. И дай бог, она пройдет. И люди играют и в пас, и организация играет на очень высоком уровне. Поэтому даже шансов не было. Ни одного, практически ни одного. Да какой практически? Первая игра в этом сезоне, где по нам просто прошлись. Но больше скажу, мне, наверное, сложно работать, потому что у нас нет практически ничего. Мы ни базы, ничего, ни сбора не проходили, нигде никуда не ездили. Все это очень сложно. Футболистов мы не можем взять хорошего уровня. Да? Ребята неплохие, стараются, но должен быть какой-то уровень. Где-то на выезде мы могли сыграть в ничью, три, три, поединка все на выезде в ничью. Ну, когда-то, но, видите, за счет одной организации игры сложно. Поэтому, наверное, в такой ситуации, может, это эмоции, но мне сложно дальше работать. Я скажу, наверное, сейчас руководству, что, ну, наверное, нужно что-то менять. Все-таки всю вину беру на себя и подам отставку, потому что, наверное, любой уважающийся человек это сделает. Хотя проигрывают любые и звездные команды, и по 5, и по 6, и по 7, и по 8, и в Германии, и где хочешь. Но сложно просто, чисто психологически. Не знаю, послезавтра пообщаемся с руководством, как. Потому что, понимаете, результат всегда ниже 10 на протяжении трех с половиной лет. Но с каждым, с каждых полгода у меня менялась команда у нас. Каждый год уменьшалась зарплата, вернее, ну, финансовое положение. И здесь не вину президент, прекрасный человек, прекрасный, он заслуживает на большее, потому что он реально платит свои деньги. Человек просто с кармана дает деньги на все, чтобы мы получали какую-то зарплату небольшую, но держаться в первой лиге очень тяжело. И не один человек, хотя там на меня уже искормление, все, что хочешь, там, с болельщиков, но я знаю, что я честно свою работу раб делаю, и никто не замечает, что Команда были по 10 без поражений, по 12 без поражений, это по, по всем параметрам. В каких-то эпизодах мы шли на третьем, на четвертом месте. Это никто не видит, видит конечный результат. Естественно, мне неприятно, когда душу лаживаешь, а естественно народ, надо менять тренера как бы, в таком плане. Ну, наверное, это правильно, потому что за все отвечают тренер. Поэтому всю работу, что я половиной здесь года делал, пытался поднимать команду, организовывать игру, мы постоянно вот такие смены всех эпизодов. Опять же, не знаю, что через два месяца вообще будет, потому что одному президенту просто нереально содержат. Каждый Мир же, он все время платит свои деньги. И вот представьте, у нас нет ничего вообще. И получается, все, время на таких жилах мы это высасываем. И, и в это время тяжелое. Я поступлю так, как президент решит. Это его право. Фу, пожалуйста, запитание у нас там не подосить. По памяти наступного года выбирайте на в Yeah. На вашу думку, эта поразка Гравцов подштовпнет до серьезных дни против лидера, или вам доводится еще больше вводить в такой Скажу одно, опять же, кто будет работать в следующей игре. Если буду работать я, то у нас, во-первых, сегодня три ключевых футболиста не играло. Три. Это, естественно, большие потери Опли, это Степанешин, это все, и Платунов. Это три основных футболиста. А для нашей команды, против такой, как Закарпатья команды, три это много. Запорожье будет будут все три человека. И я уверен, я так и сказал, нужно сейчас это пережить, как будет продвигаться, но нужно в следующую игру все сделать, чтобы реабилитироваться. Умереть на поле, но доказать, что все-таки на какого-то уровня. И поэтому я не думаю, что оно ну, может... Какой-то психологический фактор, да, неприятный. Ну, а футбол сегодня так, завтра так, все, поэтому он и интересен, что происходит разный момент. Вот и все. Быстрых три гола сегодня решили все. Это уже... На пути игры вы сказали по финансовой трудности команды. А чем был умолкный бы приезд команды из Вавидиополя в Одессу? Ну смотрите, в Вавидиополе не соответствовал стадион, да? Э, деньги платил также этот президент, который садился. Э, было предложение, чтобы там... Потому что уже не принимали этот стадион. Мы не могли там играть в первой лиге. Никак. Он никак не соответствует. Не из-за того, что мы хотели перейти или что-то. И ситуация была серьезна. Президент предложил властям, давайте вместе объединимся. Сказали, нет, мы ни копейки не дадим. Здесь понятно президента, чтобы нас сейчас плохо не говорили, что мы перешли, а что ему делать. А в Одессе хоть есть просто стадион «Спартак», который можно дешевле, допустим, даже в аренду брать и, допустим, играть. Понимаете, пусть это не наше, но это, это город, это в Одессе, как ни крути. Здесь даже с таких соображений. Если бы там вместе объединились, кто бы оттуда уходил, никаких проблем не было. Но все произошло так, как произошло. Как оно будет дальше развиваться, очень сложно. А какие задания ставили перед вами, перед сюда сезона? Какое может быть задание? Просто выходите играть, чтобы не вылететь даже учитывая, что у нас есть какой-то запас, запас прочности, но очень сложно. И мы не падаем духом, мы работаем, насколько это возможно, нам предоставляет президент все эти возможности, да, арендует это все деньги, он за свой карман арендует нам поле, мы тренировались. Вы представьте, какой человек сейчас заплатит свои деньги? Он платит реально свои деньги, понимаете? И я не могу еще таких тонких говорить, какие он платит свои деньги, как он это все. Вы представьте, это просто, ну, надо быть, наверное, больным на футболе, чтобы любить настолько футбол, чтобы это делать на сегодняшний день бюджет любой команды, да, первой лиги. Средний, это же мало, где-то около любая статистика, полмиллиона. Вы понимаете, в чем. И где их найти, и где их, чтобы вы представляете, это так, вообще, ниже среднего, это ниже десятого места. Иван, сейчас запитание будет? Будем дякувать нам за участие в пресс-конференции. Мы желаем вам реабилитироваться. Да,